В общем, есть у них такой магазинчик, называется Буа. С нашей картой мы сюда приходим и берем на 7 дней в аренду бесплатно вещи. Вот тут вот спасательные жилеты, пидысос, трекинговые палки, весла, гидрокостюмы, ролики фрисби, теннисные ракетки, дартс, такие ракетки, металлоискатели даже есть, вот эти, о, пацаны, кто поход собирается, тут можно бесплатно, вот, смотрите, какие педали, соломоны, в Украине, наверное, десятку стоят они, смотрите, козырные, на 7 дней, за 7 дней в Карпатах можно ушатать, вот, скейты, ну, самое главное, мы пришли за велосипедами, но я пока брать не буду, так прогулялись. Коляска, шлемы, сумки походные. Там он спиннинг ролики. Видеокассеты даже есть. Барбекю. Можно взять, пойти сразу на рыбалку и пожарить рыбки. Что это такое? Наверное. Не знаю, что за рюкзак. Короче, такой рюкзак. Палатки, спальники, карематы. Короче, на недельку можно взять и попользоваться. Даем свою карту, желтую, которую нам давали. И номер телефона, email. И все, вперед. Все, пока.